Добрый день, меня зовут Владимир Новачук, я архитектор-дизайнер, и сейчас поговорим о каминах. Практически все, кто приходят ко мне за проектами загородных домов, в числе первых необходимых вещей называют камин. Очень приятно смотреть на огонь, и у большинства людей есть вот эта иллюзия, что мы вечером зимним, долгим, темным соберемся с семьей у камина и будем наблюдать и греться, и все будет очень хорошо. Да, есть этот момент, и он действительно приятен, и живой огонь в доме – это действительно очень здорово и хорошо, но подходить к этому живому огню, к этому камину, как и ко всему прочему, надо очень внимательно, осознанно и серьезно. Что можно сказать про камины? Опять же, глобально можно разделить их на два таких момента. Первый – это когда камин в принципе строят прям из кирпича, прям на фундаменте, прям с дымоходом, там, со всеми делами. То есть прям серьезное такое тоже инженерное сооружение. Есть масса плюсов и столько же, наверное, минусов. Строительство камина требует высочайшего на самом деле мастерства. Реально, прям высочайшего. К примеру, у нас в Хабаровске я знаю буквально двух всего мастеров, которые могут достойно, правильно, именно правильно с точки зрения теплотехники сделать камин, построить. Все остальные под большим вопросом. Далее. Такой камин просто очень и очень тяжелый. И он требует изготовления под него отдельного фундамента. Либо он ставится на общий фундамент дома, но там та часть фундамента еще дополнительно должна быть усилена. И это уже работа конструктора, просчитать нагрузки и их правильно, грамотно распределить, чтобы не было неравнонагруженности на фундаменте, чтобы он стоял у вас стабильно. Поэтому, ввязываясь в это дело, вы должны очень четко это понимать, и вы должны это прям осознать и принять это решение. Если вы строите камин, начните вообще сначала с поиска этого печника, посмотрите его работы, причем не на фотографиях, а желательно вживую. Поскольку человек кому-то делал камины, он со своим заказчиком общался, как правило, расстаются друзьями, и нет ничего такого прям страшного попроситься и посмотреть этот камин и переговорить с этим заказчиком, который его эксплуатирует уже, как ему этот камин. Второй сегмент каминов – это, назовем их так, покупные камины. С ними все немножко проще и немножко веселее. Поскольку они гораздо легче, вы можете купить отдельно топку, установить ее. Дальше вы можете ее облицевать, весь этот камин, любым подходящим для вас материалом, который вам подойдет и по стилю, к интерьеру к вашему, и по финансам и так далее. Система дымоходов, тоже штатные трубы, которые представляют из себя некий сэндвич. То есть все это гораздо легче, гораздо проще. Это устанавливается практически уже можно в готовом построенном доме. Единственное, что необходимо будет выполнить отверстия в перекрытиях и проход через крышу, чтобы установить дымоход. С этими каминами, говорю еще раз, все несколько получше и попроще. Не забывайте никоим образом о технике безопасности пожарной. То есть вы должны четко понимать, что у вас перед камином не должно быть деревянных полов на случай выпадания искры. То есть должен лежать либо камень, либо керамогранит, либо металл. В идеале у вас должна быть закрываться стеклом топка, либо экраном, чтобы опять же избежать выпадания искр. Далее дымоход, который у вас проходит через весь дом вертикально, он тоже должен быть защищен негорючими термостойкими материалами. Проход через кровлю, через стропильную систему на
5 раз должен быть защищен, потому что, как правило, стропильная система деревянная, и, как правило, в процессе эксплуатации дома она высыхает и вообще становится как порох. Вот. Ну а уже там стилистические предпочтения вашего камина, это дело уже там дизайна внутреннего интерьера. Вот. Единственное, что с чем часто сталкиваюсь, и прошу прям вот поверить и прислушаться и поговорить с людьми, у которых эти камины есть. Вы должны понимать бюджет этого камина. Это раз. Во-вторых, вот как раз пообщавшись с людьми, у которых он уже есть, вы должны для себя представить, сколько раз вы его будете там зажигать и там сидеть перед ним. И понять для себя. К примеру, камин вам выйдет там все в круг где-нибудь в районе там 300-400 тысяч рублей. Если мы его покупаем, там мы устанавливаем. За эти деньги вы будете зажигать там пару раз на Новый год и там пару раз в межсезонье, когда там в конце лета, начало осени, когда еще неохота включать отопление, но уже в доме прохладно. Как правило, это все. И чем дольше времени проходит, когда люди живут в доме с камином, тем реже они его зажигают. Я не знаю почему, но в 90% случаев это так. Поэтому просто прикиньте и постарайтесь правильно распорядиться своими деньгами. А вообще, конечно, живой огонь в доме — это очень хорошо. Подписывайтесь на мой блог, вот там внизу написано.